«Скажи, что я твой муж», — сказал миллионер, и его мотив оставил всех без слов. Она просто пыталась выполнять свою работу, но эта фраза изменит все. Сусана Эрнандес, 31 год, убирала главный зал отеля «Конкистадор» в Мехико, когда услышала крики. Было утро понедельника, около 10, и вестибюль был более оживленным, чем обычно. Туристы выписывались, руководители пили кофе в лаунже, а она оставалась незамеченной в своей серой форме с тележкой для уборки. Крики доносились из стойки регистрации. Женщина с безупречными светлыми волосами в дорогом белом костюме указывала на Сусану пальцем. «Вон та! Именно она украла мой бриллиантовый браслет!» — кричала женщина, ее голос отдавался эхом по мрамору вестибюля. Сусана почувствовала, как кровь застыла в жилах. Все взгляды повернулись к ней. Менеджер отеля, сеньор Домингес, быстро подошел с покрасневшим от стыда лицом. «Сеньора Сусана, не могли бы вы пройти со мной, пожалуйста?» — сказал он, пытаясь говорить тихо, но все уже смотрели. «Я ничего не брала», — ответила Сусана дрожащим голосом. Ее руки потели. Она убирала эту комнату утром, как и десятки других. Она не трогала никаких украшений. «Конечно, ты это сделала. Мой браслет был на туалетном столике, когда я вышла завтракать. Вернулась, а его уже нет. Только ты входила в комнату», — настаивала женщина, скрестив руки. Начала формироваться небольшая группа. Сусана чувствовала вес каждого взгляда. Она проработала 6 лет в этом отеле с тех пор, как приехала из Оахаки в поисках лучшей жизни в столице. Никогда не попадала в неприятности. Оплачивала счета, отправляла деньги маме, жила достойно. «Давайте решим это наедине», — сказал менеджер, хватая Сусану за руку с ненужной силой. «Я не хочу, чтобы вызывали полицию прямо сейчас. Эти люди думают, что могут воровать у тех, у кого есть деньги, и выходить сухими из воды», — закричала светловолосая женщина еще громче. Она не собиралась доставлять им это удовольствие. Она открыла рот, чтобы защититься снова, когда низкий спокойный мужской голос прервал напряжение. «Извините, думаю, здесь недоразумение». Все повернулись. Высокий мужчина с темными волосами и легкой сединой на висках подошел. Он был одет в незаметный, но, очевидно, дорогой темно-синий костюм. Ему было около 40 лет, и у него было присутствие, которое заставляло людей обращать на него внимание без необходимости кричать. «А ты кто такой?» — спросила светловолосая женщина, раздраженная прерыванием. «Адриан Агилар», — ответил он, словно имя должно было что-то значить. Менеджер широко раскрыл глаза. «Сеньор Агилар, мы не знали, что вы остановились у нас. Это честь, что моя жена ничего не крала», — сказал Адриан, глядя прямо на светловолосую женщину. Сусана моргнула в замешательстве. «Жена?» Она никогда не видела этого мужчину в жизни. «Твоя жена?» — повторила светловолосая женщина с презрением в голосе. «Это уборщица?» «Да», — ответил Адриан с твердым спокойствием. «Моя жена. И я предлагаю тебе быть осторожнее со своими обвинениями. У Сусаны больше честности в мизинце, чем у многих людей, которых я знаю». Он повернулся к Сусане и сделал шаг к ней. Его глаза были карими, серьезными, но в них было что-то, что говорило ей доверять ему. «Дорогая, не бойся, это разрешится», — сказал он тихо, только для нее. Затем громче продолжил. «Предлагаю лучше поискать в комнате, сеньора. Я уверен, что браслет там. А если его нет, мои адвокаты будут очень заинтересованы подать в суд за клевету». Менеджер побледнел. «Сеньор Агилар, конечно, мы все спокойно проверим. Сеньора, не могли бы вы пройти в свою комнату?» Светловолосая женщина впервые заколебалась, выглядя менее уверенно. Она посмотрела на Адриана, затем на Сусану и в конце концов фыркнула. «Хорошо, но если я ее не найду, я подам в суд на всех здесь». Пока менеджер вел женщину обратно, он повернулся к ней и протянул руку. «Выпьем кофе. Думаю, нам нужно поговорить». Сусана посмотрела на протянутую руку, все еще обрабатывая то, что только что произошло. Почему этот мужчина солгал ради нее? Почему он назвал меня своей женой? И почему мое сердце бьется так быстро? Сусана последовала за Адрианом в кафе отеля, все еще ошеломленная. Он отодвинул для нее стул за незаметным столиком в углу, вдали от любопытных взглядов. Заказал 2 кофе у официанта и подождал, пока они останутся одни, чтобы заговорить. «Знаю, ты должна быть в замешательстве», — начал Адриан спокойным голосом. «И прости, что так солгал,
но я не мог стоять и смотреть, как та женщина унижает тебя публично. Сусанна посмотрела на него все еще с недоверием. «Почему? Ты меня даже не знаешь. Почему ты это сделал?» Адриан вздохнул и посмотрел на чашку кофе, которую официант только что принес. «Потому что я уже видел эту сцену раньше. 10 лет назад моя мама работала домработницей в Паланко. Однажды хозяйка обвинила ее в краже кольца, вызвала полицию, устроила скандал перед всеми соседями. Моя мама так плакала, что заболела». Он сделал паузу, крепко сжимая чашку. 3 дня спустя хозяйка нашла кольцо в ящике, который сама забыла проверить. Но извинения были наедине. Унижение было публичным. Моя мама никогда этого не забыла. Сусанна почувствовала ков в груди. Она знала такие истории. Каждая работница их знала. «А твоя мама все еще работает?» «Нет, она умерла 5 лет назад», — ответил Адриан с грустью в глазах. «Рак. Но она так и не оправилась от того унижения. Она несла его до конца». Между ними повисла тяжелая тишина. Сусанна играла с кофе, не зная, что сказать. «Мне очень жаль», — наконец пробормотала она. «Мне тоже. Поэтому, когда я увидел, что та женщина делает с тобой то же, что ты назвал свое имя, словно оно было важным. «Кто ты?» — спросила она. Адриан дал небольшую улыбку без радости. «Я владелец строительной компании «Агилар и партнеры». Мы работаем над коммерческими зданиями, отелями, крупными проектами». Сделал паузу. «Но я не родился таким. Моя мама вырастила меня одна. Мы много работали, чтобы я мог учиться. Она убирала дома по утрам, офисы по ночам. Я учился на стипендию и работал по выходным. Мне потребовались годы, чтобы построить то, что у меня есть сегодня». Сусанна почувствовала неожиданную связь. Этот мужчина понимал, откуда она родом. «Значит, ты солгал, что я твоя жена, чтобы защитить меня?» «Да. Извини, если я заставил тебя чувствовать себя неловко. Но такие люди, как та женщина, уважают только тогда, когда думают, что на твоей стороне кто-то влиятельный. Это печально, но это правда», — сказал он, глядя ей прямо в глаза. «Я знаю владельца этого отеля. Я миноритарный инвестор здесь. Мое слово имеет вес, поэтому я его использовал». В этот момент появился менеджер Домингес. Почти бежал к столику. Он потел и нервно улыбался. «Сеньор Агилар, сеньора Сусанна», — сказал он, делая наполовину нелепый поклон. «Нашли браслет. Он упал за туалетный столик. Гостья очень сожалеет о недоразумении». «Она извинилась перед Сусанной лично?» — спросил Адриан холодным голосом. Менеджер сглотнул. «Ну, она сказала, что сожалеет, и тогда...» «Значит, не извинилась», — прервал Адриан. «Думаю, она должна публично, так же, как и обвинение. Сеньор Агилар, пожалуйста, сеньора уже выехала из отеля. Тогда отправьте официальное письмо с извинениями Сусанне и положите копию в ее трудовое дело, четко указав, что она была полностью оправдана. И я хочу, чтобы все сотрудники, видевшие сцену, узнали об этом сегодня». Менеджер кивал как безумный. «Можете идти, Домингес». Менеджер убежал. Сусанна осталась смотреть на Адриана, все еще обрабатывая все. «Спасибо», — сказала она искренне. «Не знаю, что бы случилось, если бы ты не появился. Ты невиновна. Правда, все равно вышла бы наружу», — ответил Адриан. «Я просто ускорил процесс». Они продолжали разговаривать еще полчаса. Адриан рассказал о своей компании, о том, каково работать в строительстве, о проблемах поддержания честного бизнеса на рынке, полном мошенников. Сусанна рассказала об Оахаке, о маме, которая осталась там, о своей мечте когда-нибудь открыть собственный бизнес. Когда Сусанна посмотрела на часы, она испугалась. Прошел почти час. «Мне нужно вернуться на работу. Мне вычтут из зарплаты, если я задержусь дольше». «Тебе ничего не вычтут», — сказал Адриан твердо. «Но понимаю. Только еще кое-что». Он достал визитку из кармана и протянул ей. «Если тебе когда-нибудь что-то понадобится, позвони мне. Работа, помощь, что угодно.
Чувствую, что у меня есть долг перед всеми женщинами, как моя мама, которые проходят через это». Сусанна взяла визитку, не зная, что сказать. Посмотрела на напечатанное имя. Адриан Агилар, генеральный директор. Агилар и партнеры. «Не знаю, позвоню ли я тебе», — сказала она честно. «Все в порядке», — ответил он с более искренней улыбкой на этот раз. «Но приглашение сделано». Когда Сусанна вернулась на работу, другие уборщицы окружили ее, задавая 1000 вопросов. Кто был тот мужчина? Правда ли, что они женаты? Почему она никогда ничего не говорила? Сусанна отвечала полуправдой, все еще смущенная всем, что произошло. Но той ночью, когда она вернулась в свою маленькую квартиру в Истапалапе, она снова посмотрела на визитку Адриана. Часть ее хотела выбросить ее и забыть все. Другая часть, маленькая, но настойчивая, задавалась вопросом, была ли эта встреча просто совпадением. И это не было романтическим влечением, по крайней мере, так она говорила себе. Это было что-то более глубокое. То, как он защищал ее, как понял ее ситуацию, не осуждая, как его глаза показывали грусть, похожую на ее. Она хранила его визитку в ящике комода рядом с фотографией мамы. У нее не было смелости выбросить ее, но и позвонить тоже. Это был четверг после обеда во время обеденного перерыва, когда Сусанна получила звонок с неизвестного номера. Она ответила, думая, что это спам. «Алло? Сусанна, это Адриан. Адриан Агилар из отеля». Сердце Сусанны подпрыгнуло. «Как ты получил мой номер?» «Попросил у менеджера отеля. Надеюсь, ты не против», — сказал он слегка обеспокоенным тоном. «Если предпочитаешь, чтобы я больше не звонил, я пойму». Сусанна молчала мгновение, крепко сжимая телефон. «Нет, все в порядке. Просто удивилась. Слушай, знаю, это прозвучит странно, но у меня есть просьба к тебе», — начал Адриан, звуча немного неловко. «Моя компания организует деловой ужин в пятницу. Будут важные инвесторы, потенциальные клиенты. Обычно я беру кого-то на эти мероприятия, но сейчас я один, и я подумал о тебе». Сусанна чуть не уронила телефон. «Ты хочешь, чтобы я пошла с тобой на деловой ужин? Почему?» «Потому что мне нужен кто-то искренний рядом. Эти мероприятия полны фальшивых людей и пустых разговоров», — объяснил он. «Когда я встретил тебя, я увидел кого-то настоящего, кого-то, кто работает честно, у кого есть достоинство. И после того, что я сделал в отеле, назвав тебя своей женой, я подумал, было бы неплохо сделать это немного менее ложью, хотя бы на одну ночь». «Адриан, я ничего не знаю о деловых ужинах. У меня нет подходящей одежды, я не знаю, как вести себя в таких местах. Я помогу тебе со всем. Одежда, подготовка, все, что нужно», — мягко прервал он. «Дело не в том, чтобы кого-то впечатлить. Дело в том, чтобы иметь кого-то настоящего рядом, кого-то, кто напоминает мне, зачем я так много работаю». Сусанна Она едва знала этого мужчину, но в то же время что-то в ней хотело сказать «да». Она хотела вырваться из рутины работа, дом. Она хотела почувствовать, что может быть больше, чем просто невидимая уборщица. «Ты заплатишь мне за то, что я пойду?» — спросила она стесненно, но практично. «Просто я пропущу ночную смену в отеле. Конечно, 5000 песо за твое время, и я покрою любую потерю зарплаты», — немедленно ответил Адриан. 5000 песо было почти зарплатой за весь месяц. «Хорошо», — услышала Сусанна собственный голос. «Я пойду». В пятницу после обеда черная машина остановилась перед простым зданием, где жила Сусанна. Водитель, очень вежливый, передал ей большую коробку и записку от Адриана. «Надень это. Заеду за тобой в 7». Внутри коробки было темно-синее платье. Элегантное, простое, но, очевидно, дорогое. Туфли на низком каблуке ее размера и маленькая сумочка. Сусанна смотрела на все это с открытым ртом. Когда Адриан забрал ее в 7, он остановился в коридоре на мгновение, просто глядя на нее. «Ты прекрасна», — сказал он искренне. Сусанна покраснела. Она уложила волосы в простой пучок. Сделала легкий макияж с помощью соседки. Она чувствовала себя не на своем месте, но также впервые за годы красивой. Ужин был в ресторане «Кинтаниль» в Паланко.
Сузанна никогда не входила в такое элегантное место. На столах были свечи, официанты носили жилеты, а меню было на французском. «Расслабься», — прошептал Адриан, когда они сели. «Просто следуй моему примеру, и если кто-то спросит тебя о тебе, будь честна, ничего не придумывай». Во время ужина Сузанна познакомилась с бизнесменами, инвесторами, известным архитектором. Адриан представлял ее просто как Сузанну, не объясняя их отношений. Когда кто-то спрашивал, чем она занимается, он отличался от других бизнесменов за столом, которые едва замечали сотрудников. В середине ужина пожилой мужчина с седыми волосами наклонился к Адриану. «Агилар, где ты прятал эту девушку? Наконец нашел кого-то приличного». Адриан улыбнулся. «Скажем так, судьба нас свела». Мужчина рассмеялся и поднял свой бокал за судьбу. Когда ужин закончился и Адриан отвез ее домой, Сусанна была измождена, но счастлива. Это была сюрреалистичная ночь. «Спасибо, что взял меня», — сказала она, когда они остановились перед ее зданием. «Это было по-другому. Было хорошо, что ты была там», — ответил Адриан. «Ты сделала ночь терпимой». Они помолчали мгновение. Сусанна открыла дверь машины, но прежде чем выйти, повернулась к нему. «Почему ты это сделал? Правда, взять меня на ужин было не только ради компании, верно?» Адриан посмотрел на нее, и впервые она увидела уязвимость в его глазах. «Потому что давно я не встречал кого-то, кто напоминает мне, откуда я родом. Кого-то, кто заставляет меня хотеть быть лучше». Он сделал паузу, и потому что после того, как моя мама умерла, я забыл, что значит иметь рядом искреннего человека. Сусанна почувствовала ком в сердце. Она положила свою руку на руку Адриана всего на секунду. «Спасибо за честность». Той ночью, когда она поднималась по лестнице в свою квартиру, Сусанна знала, что что-то изменилось. Это еще не была любовь, но это было начало чего-то, чего она не ожидала найти. Следующие недели были странными для Сусанны. Адриан начал звонить чаще, иногда чтобы пригласить ее на кофе, иногда просто поболтать. Она согласилась увидеться с ним несколько раз, всегда в простых местах. Кафе в районе или парках, где они могли поговорить без давления. Но в отеле все усложнилось. Другие уборщицы начали относиться к ней по-другому. Некоторые с плохо скрываемой завистью, другие с острым любопытством. «Раз так, это правда? Ты встречаешься с этим богатым предпринимателем?» — спросила Руса во время перерыва обвинительным тоном. «Мы друзья», — ответила Сусанна в защиту. «Друзья, Сусанна. Такие парни, как он, не дружат с людьми вроде нас. Он чего-то хочет», — сказала Руса, скрестив руки. «Думаешь, он будет тебя уважать? Ты будешь для него просто развлечением на время. Когда надоешь, он тебя бросит». Слова ранили больше, чем Сусанна хотела признать, потому что часть ее имела те же страхи. Что Адриан действительно хотел от нее? Почему он проводил время с уборщицей, когда мог быть с любой женщиной? В субботу днем, когда она встретилась с Адрианом в кафе возле исторического центра, она решила быть прямой. «Адриан, мне нужно спросить тебя кое о чем, и я хочу, чтобы ты был честен». Она начала, глядя прямо на него. «Конечно. Почему ты это делаешь? Почему ты проводишь со мной время? Я знаю, кто я, знаю, что я из себя представляю, и знаю, что ты мог бы быть с кем угодно. Так почему?» Адриан поставил чашку кофе на стол и вздохнул. «Потому что ты заставляешь меня снова чувствовать себя человеком», — ответил он мягким голосом. «За последние 10 лет, с тех пор, как компания начала расти, я окружил себя людьми, которые хотят от меня только чего-то. Контракты, деньги, связи, даже женщины, с которыми я встречался. Всегда был какой-то интерес. А с тобой все по-другому, совершенно. Ты ничего не хочешь от меня, не притворяешься тем, кем не являешься. Когда мы разговариваем, я могу быть просто Адрианом, не предпринимателем, не владельцем компании, просто собой», — объяснил он, глядя на свои руки. «Уже много лет я не чувствовал себя так». Сусанна почувствовала, как ее сердце смягчается, но у нее все еще были сомнения. «Люди говорят в отеле, все думают, что ты пользуешься мной или что я пользуюсь тобой. И это тебя беспокоит?» — спросил Адриан.
Да, потому что я не знаю, что мы такое. Друзья, что-то большее, и я боюсь обманывать себя. Я тоже еще не знаю, что мы такое, но я знаю, что мне нравится быть с тобой, что ты заставляешь меня смеяться, что ты заставляешь меня думать, и что я не хочу перестать тебя видеть», — сказал он с силой. «Если это тебя пугает, я понимаю, но я хочу попробовать, хочу увидеть, куда это нас приведет». Сусанна посмотрела на его руку на своей. Это была сильная рука того, кто много работал в жизни. Она не была мягкой, как она представляла руку богатого человека. «Я тоже хочу попробовать», — призналась она тихо. «Но мне страшно». «Тогда давай бояться вместе», — ответил Адриан с небольшой улыбкой. «Расскажи, из какого города и страны ты смотришь это видео? Я прочитаю все комментарии». Именно в этот момент зазвонил телефон Адриана. Он посмотрел на экран, и его лицо стало серьезным. «Извини, мне нужно ответить. Это из компании», — сказал он, вставая и отходя немного в сторону. Сусанна наблюдала, как он говорит по телефону. Его поза изменилась, он напрягся. Когда он вернулся к столу, он выглядел обеспокоенным. «Что-то случилось?» — спросила она. «Проблема настройки. Ничего, что я не смог бы решить», — ответил он. Но улыбка не достигла его глаз. «Извини, мне нужно идти. Но поговорим завтра». «Конечно». Адриан оплатил счет и, прежде чем уйти, поцеловал Сусанну в лоб. Это был быстрый жест, почти автоматический, но он оставил ее парализованной. Когда он ушел, Сусанна осталась сидеть одна, касаясь лба, где он ее поцеловал. Это происходило. Она влюблялась в Адриана Агилара и понятия не имела, закончится ли это хорошо или разобьет ей сердце. Прошло 3 дня без вестей от Адриана. Сусанна пыталась не волноваться, но каждый час, проходивший без звонка или сообщения, сжимал ее желудок. Может, он передумал? Может, решил, что она недостаточно хороша? Именно Роса принесла новость, которая все изменила. «Ты видела сегодняшнюю газету?» — спросила Роса, толкая экземпляр на стол в столовой. Сусанна взяла газету и прочитала заголовок. «Компания Агилары». Ее сердце упало. Под заголовком была фотография Эдриана, выходящего из правительственного здания с измученным видом. «Это твой богатый парень?» — сказала Роса, не скрывая удовлетворения. «Похоже, он не такой чистый, как ты думала». Сусанна читала статью с бешено бьющимся сердцем. Согласно газете, компания Эдриана расследовалась за завышение стоимости по контракту на строительство государственной больницы. Обвинение было серьезным. Хищение миллионов песо, которые должны были направляться на общественное здравоохранение. «Это должно быть ложью», — пробормотала Сусанна. «Или, может, ты его не так хорошо знаешь, как думаешь?» — ответила Роса. Сусанна не ответила. Взяла телефон и впервые позвонила Эдриану. Он ответил на 5-й звонок усталым голосом. «Сусанна, я видел газету. Это правда?» Была тяжелая тишина. «Нет, не так, как они это описывают», — ответил он. «Могу я объяснить лично?» «Где ты?» «В офисе. Я здесь уже 3 дня пытаюсь все решить». «Я еду к тебе». Сусанна взяла адрес и использовала свои сбережения, чтобы взять такси до офиса Эдриана в современной башне на проспекте Реформа. Здание было огромным, из стекла и стали, пугающим, но ей было все равно. Секретарша попыталась ее остановить, но Эдриан лично спустился за ней. Когда Сусанна его увидела, она испугалась. У него были глубокие круги под глазами, небритая борода, мятая рубашка. Он выглядел на 10 лет старше. «Пойдем», — просто сказал он, проводя ее в свой офис на 20-м этаже. Офис был большим, с видом на город, но Сусанна едва обратила на это внимание. Как только дверь закрылась, она повернулась к Эдриану. «Расскажи мне все. Правду». Эдриан сел на край стола, проведя руками по лицу. 8 месяцев назад мы выиграли тендер на строительство больницы в Экатепеке. Большой, важный проект. Мы были довольны. Это дало бы работу многим людям, помогло бы сообществу. Когда я его конфронтировал, он сказал мне, что все так делают, что это нормально. И что ты сделал? Я его уволил на месте. Собрал все доказательства и отнес их в органы власти. Я обо всем заявил, сказал Адриан твердым голосом. Вот почему это сейчас выходит в газетах. Но он сваливает вину на меня, говоря, что это была моя идея. У него дорогие адвокаты, политические связи. Я борюсь, чтобы доказать свою невиновность.
Сусанна внимательно наблюдала за ним. Его глаза были красными от усталости, но в них не было лжи. «Ты погубил себя, поступив правильно», — сказала она тихо. «Да», — признал он с горькой улыбкой. «Моя мама всегда говорила, что честность — это единственное, что никто не может у тебя забрать. Я не мог молчать, видя, как крадут деньги, которые должны помогать больным людям». Сусанна подошла ближе, и впервые именно она взяла инициативу. Она крепко его обняла. «Мне очень жаль», — пробормотала она, прижавшись к его груди. Адриан обнял ее в ответ, зарывшись лицом в ее волосы. Они так стояли долго, просто поддерживая друг друга. «Я боюсь потерять все», — признался он. «Компанию, репутацию, все, что построил. И боюсь потерять тебя тоже». «Ты меня не потеряешь», — сказала Сусанна, отстраняясь достаточно, чтобы посмотреть ему в глаза. «Не из-за этого. Ты поступил правильно, и я буду здесь с тобой». Адриан взял ее лицо в ладони и поцеловал ее. Это был отчаянный поцелуй, полный страха и потребности. Сусанна ответила, чувствуя, как все барьеры между ними наконец рушатся. Когда они разъединились, Адриан прижался лбом к ее лбу. «Как ты можешь мне доверять после всего этого?» «Потому что я знаю твое сердце. Я видела, как ты защищал меня в отеле, не зная меня. Видела, как ты говоришь о своих сотрудниках, как относишься к людям. Ты не такой, как твой партнер. Ты такой, каким твоя мама научила тебя быть», — ответила Сусанна. В последующие дни Сусанна оставалась рядом с Адрианом. Она приносила ему еду в офис, когда он забывал поесть. Держала его за руку, когда казалось, что он вот-вот сломается. Именно в одну из таких ночей, когда было уже за 11 и офис был пуст, кроме них двоих, Адриан перестал работать и посмотрел на Сусанну. «Почему ты это делаешь? Жертвуешь своим временем, своей работой ради меня». Сусанна, которая сидела на диване в офисе, читая книгу, подняла взгляд. «Потому что, когда кто-то в буре, ты не спрашиваешь, заслуживает ли он помощи. Ты просто берешь его за руку и встречаешь все вместе», — сказала она. «Ты сделал это для меня в тот день в отеле. Теперь моя очередь». Адриан почувствовал, как у него защипало глаза. Никто, кроме его мамы, не был рядом с ним так, ничего не прося взамен, только из любви. И именно в этот момент он понял. Он был полностью влюблен в Сусанну Эрнандес. 2 месяца спустя правда наконец вышла наружу. Расследования доказали, что Адриан не был вовлечен в мошенничество. Его бывший партнер Эдуардо Мальдонадо был арестован. Имя Адриана было публично очищено, и несколько газет, опубликовавших обвинения, должны были опровергнуть их, но процесс оставил следы. Адриан потерял важные контракты. Некоторые клиенты отдалились из страха перед плохой рекламой. Компания выжила, но была намного меньше, чем раньше. «Мне придется начать заново», — сказал Адриан Сусанне воскресным утром, попивая кофе в ее маленькой квартире. «Компания все еще держится, но восстановление репутации займет годы. Мне придется принимать более мелкие проекты, восстанавливать все кирпичик за кирпичиком». Сусанна посмотрела на него через край кофейной чашки. «И ты боишься?» «Нет», — ответил он, удивляя себя самого. «На самом деле я чувствую себя легче. Я понял, что измерял успех неправильными цифрами, размером компании, стоимостью контрактов. Я забыл, что действительно важно». «А что важно?» «Честная работа, иметь рядом хороших людей, действительно менять что-то, пусть даже и в малом». «Адриан, мне нужно тебе кое-что сказать. Я уволилась из отеля». Он посмотрел на нее удивленно. «Почему? Из-за того, что говорили люди?» «Нет, потому что пришло время попробовать что-то новое», — объяснила она. «Я всегда хотела открыть свой бизнес. Небольшую клининговую службу, но другую, с хорошо относящимися к сотрудникам, справедливой зарплатой, достойными условиями. Что-то, что показывает, что можно работать в уборке и гордиться этим». Адриан почувствовал, как гордость наполняет его грудь. «Это потрясающая идея. У меня есть мои сбережения. Их немного, но это начало», — сказала Сусанна. «И я думала, может быть, ты мог бы мне помочь. Не деньгами, а советами. Как открыть компанию, как заставить ее работать». «Это было бы честью», — ответил он, улыбаясь. 3 месяца спустя Сусанна открыла «Достойная уборка».
небольшую клининговую компанию с 5 сотрудницами. Адриан помог ей с бюрократической частью, представил поставщиков, научил основам управления. И для ее первого крупного контракта предложил офисы своей собственной компании. «Я не хочу особого отношения», — возразила Сусанна. «Это не особое отношение, это наем лучших», — ответил Адриан. В субботу днем, через 6 месяцев после дня, когда они встретились в отеле, Адриан привел Сусанну обратно в отель «Завоеватель». Она напряглась, входя, вспоминая унижение. Но Адриан провел ее в главный зал, где было небольшое собрание. Сусанна узнала менеджера, Домингеса и нескольких сотрудниц отеля. «Что происходит?» – спросила она. Адриан улыбнулся. «Я купил контрольный пакет этого отеля и хочу внести изменения. Лучшие зарплаты, лучшие условия, надлежащее обучение, уважение к сотрудникам», – объяснил он. «И я хотел, чтобы ты была здесь, когда я это объявлю, потому что все началось с тебя, с того, что ты напомнила мне, что нужно относиться к людям с достоинством». Сусанна почувствовала слезы в глазах. Она посмотрела на сотрудниц, у многих на лицах было выражение надежды, а затем на Адриана. «Ты сделал это из-за того дня? Я сделал это для тебя, и для моей мамы, и для всех людей, которые работают честно и заслуживают уважения», — ответил он. После собрания, когда они выходили из отеля, Адриан остановил Сусанну на тротуаре. Мехико двигался вокруг них, но он видел только ее. «Сусанна, в тот день, когда я назвал тебя своей женой, это была ложь. Но я не хочу, чтобы это оставалось ложью», — сказал он, доставая маленькую коробочку из кармана. Сусанна широко раскрыла глаза. «Адриан, это пока не кольцо. Я не прошу тебя выйти за меня сейчас», — объяснил он, открывая коробку. Внутри была простая серебряная цепочка с маленьким кулоном в форме ключа. «Это обещание, что я хочу построить что-то настоящее с тобой, что у тебя есть ключ к моему сердцу. А когда ты будешь готова, когда почувствуешь, что настал момент, тогда я задам тебе настоящий вопрос». Сусанна взяла цепочку, слезы текли свободно теперь. «Надень мне», — попросила она. Адриан осторожно надел ей цепочку на шею. Сусанна коснулась кулона и улыбнулась сквозь слезы. «Я люблю тебя, Адриан Агилар». «А я люблю тебя, Сусанна Эрнандес». Они поцеловались там, на оживленном тротуаре, пока город продолжал свой ритм вокруг них. Два сердца, которые встретились в самый неожиданный момент. Истинная ценность человека не в том, что он имеет, а в том, как он относится к тому, кто не может ему ничего предложить взамен. Если тебе понравилась эта история, напиши комментарий внизу, поделись ею с друзьями и подпишись, чтобы услышать следующие истории.